Всем привет! Значит, приехал Ford Focus 2 с такой вот жалобой. Что-то застучало с левой стороны, причем очень сильно. Ну, при визуальном осмотре мы уже видим, что у нас пыльник порванный на шаровой опоре. И сейчас я вам покажу, что у него случилось. Если мы берем за кулак, то он у нас ходуном все ходит, включая рычаг. Если вот его берем просто рукой, и видим, он у нас вот такой вот у нас звук был в подвеске. Сейчас будем производить замену шаровой опоры. То есть видно, да, что тут происходит. Вот так вот покажу. Причем руль у нас стоит ровно. Колеса, то есть как бы у нас ровно. А рулевая рейка даже не шевелится. Это вот такой вот у нас люфт. И вот так вот разбита шаровая опора. Следите за состоянием своих авто, чтобы такого не допускать. Для замены шаровой нам понадобится открутить 3 гайки на 15, придерживая сверху ключом на 13, и открутить гайку шаровой